Да, вот я хочу по дороге, пока мы едем, хотя бы маленько поснимать вот весь этот желтый лес, да, который это горелый, прям вот с дороги, видать. И это уже на протяжении скольки мы едем километров? А? Километров 5, да? Еще и дальше. Еще и дальше там столько же, наверное. Вот столько леса сгорело.